постоянный клиент придет. Ну, много кому нравится. Никого не спросим, все в квартиру тащат. Хотя, ну, изначально все придумывалось под частный дом, под дачу. Ну это на улицу, да, ставить. Да. Ну, и мы их покрываем как бы так, чтобы они на улице могли стоять, чтобы не ржавели. И люди тащат домой зачем? У нас в поселке, чтобы такую на улицу поставишь, на неделю уедешь. Я понял. У меня он у соседа мангал стоит. Это суть. Через приходы завод. Мангал там. Металлический человек, если бы, наверное, не питался,